Сдали на металл медные кабеля. В основном слаботочный. Подсчитал средний процент чистой меди. В общем, привезли 552 килограмма. Тоже помогает чистить. Среди них были невыгодные провода, пришлось сортировать. В итоге минус 142 килограмма невыгодных кабелей. Это внешняя изоляция. До такого состояния очищал. Жарю. В итоге вышло 169 килограмм меди. По времени ушло 30 дней, заработано 540 800 тенге. Подробное видео есть на канале.